функциональную природу RxJS. Можете еще раз поднять, кто использует RxJS? Странно, я думаю, пусть все поднимут. Ну, большинство подняли, в принципе. А кто из вас использовал функциональное программирование? Ну, на самом деле, да, только используешь, на самом деле все, кто использует RxJS, в принципе, уже используют функциональное программирование, вы просто об этом не знаете. Вот. И я попробую вас немножко в этом убедить сегодня. И, в принципе, я сегодня не буду про конкретно RxJS рассказывать, какие там операторы есть, подразумевается, что вы можете открыть документацию, посмотреть все это, изучить, в принципе, не так сложно. Я попробую рассмотреть, какие функциональные паттерны в RxJS используются в функциональном программировании, и показать какие-то примерчики. Возможно, вы сможете использовать такие же подходы у себя при построении каких-то архитектур вне RxJS. Так, на самом деле, может выглядеть путь развития функционального программиста. Обычно всегда начинается вот с чистой функции, иммутабельность, там рекурсия, стесывается, идет потом композиция обычно, коррирование, различные абстракции типа функторов, аппликативных монад. Мы попытаемся дойти хотя бы до аппликативных функторов монады, но точно уже не успеем сегодня, потому что и так очень много материала. Подразумевается, что вот первые вот эти три вещи вы уже знаете, но не сильно как бы они завязаны, весь материал на этом. Потому что в интернете вообще куча, почти 90% материала про функциональное программирование это вот эти три штучки. Первое. Мы рассмотрим, начнем с композиции. У нас, допустим, есть какая-то чистая функция для простоты, f1. Можно представить себе какой-то, как трубу, условно, да, какой-то черный ящик. На вход ей мы можем подавать абстрактный какой-то круг, она на выходе нам будет выдавать квадрат. Мы можем взять другую функцию, f2, которая принимает квадрат и возвращает треугольник. Что мы можем сделать с этими функциями? Ну, на самом деле, все очень просто. Мы можем их соединить таким образом, что выход первой функции мы подадим на вход второй. Если мы присмотримся, что в итоге у нас получилась тоже функция, но которая уже теперь на входе получает кружок, возвращает треугольник. Тот факт, что внутри у нас используется промежуточный квадрат, он как бы скрыт. И это, в принципе, есть проявление абстракции. И на самом деле тут используется тот факт, что наши функции являются чистыми и наши данные являются мутабельными. Иначе мы не можем построить такую композицию, потому что вот эти кружочек может стать когда-то треугольником, в будущем кто-то может его поменять, если это не является мутабельной структурой данных. Соответственно, такую операцию мы можем написать сами, назовем, допустим, ее pipe. Она будет принимать две функции f1 и f2 и возвращать новую функцию. На самом деле в RxJS уже такая есть. Она также называется pipe. У нее много сигнатур, ну, самая простая это ту, которую мы использовали. То есть она принимает две функции. Эти функции являются унарными функциями, они принимают один входной параметр и возвращают тоже один. Ну и возвращает тоже унарную функцию. Вот так происходит, на самом деле, больше вы привыкли работать с пайпом, как не с обычным оператором, а как с инстанс-методом observable. Ну тут какая-то происходит логика, вы передаете туда различные операторы и получаете свой результат. В данном контексте это не важно сейчас. Ну, зачем вообще нам был пайп? Все, кто довольно долго уже использует RxJS, они помнят, что был когда-то такой FluentP синтаксис. И вы использовали там maps, cut, те же операторы, только как методы observable. Давайте попробуем разобраться. Вот как это стало сейчас? Да? Мы используем теперь pipe и те же самые, в принципе, операторы. Ну, давайте вот рассмотрим такую задачу. Мы хотим написать свой кастомный оператор POV, допустим. Он должен возводить в степень число, которое хранится внутри observable. Как мы это будем делать? Ну, на FluentP это бы выглядело примерно так. Мы создаем какой-то observable, вызываем POV строечкой, например. Ладно. В общем, строчкой вызываем, ну и, соответственно, получаем результат. Да? Как мы это могли реализовать на FluentP? На самом деле, тут как бы не густо у нас вариант. Вот. Первый вариант мы можем пропатчить наш прототип, да, новым методом.
все же знают, да, в JavaScript прототипное наследование, все такое. И второй вариант, это мы можем создать наследника, создать метод дополнительный, и везде уже придется нам использовать наследника. Соответственно, оба этих варианта, они очень плохие, и вы столкнетесь впоследствии с большими проблемами. Поэтому давайте посмотрим, как бы это выглядело в новой версии. Да? В новой версии работа с ним выглядит вот таким образом. В данном случае pov уже не является методом observable, это обычная функция. Написать функцию вообще не проблема, нам не надо прототипа знать, вообще ничего. Вот так она может выглядеть, если мы ее напишем по определению. То есть мы создадим явно observable с обсервером. Тут на самом деле больше синтетического шума, да, и действительно подчеркнутая строчка у нас есть, вся логика хранится в одной строчке. Если мы подумаем немножко, мы можем сделать лучше. На самом деле мы можем использовать pipe для того, чтобы построить свой оператор. И мы знаем такой оператор, как map, да, он позволяет применить некоторую функцию к observable. Соответственно, мы просто передадим туда эту функцию и получим результат. И на самом деле тут кто-нибудь вообще задумался, почему это работает? Почему вот разные такие операторы не между собой могут работать? Ну, на самом деле, мы попробуем сейчас разобраться, как это работает, почему это. Как это работает? Как сказать, да? Нам на помощь придет концепция карирования из функционального программирования. Допустим, у нас есть функция переменных, f большое. Если мы попытаемся ее запихнуть в наш оператор pipe, в композицию, у нас ничего не получится, потому что наш pipe умеет работать только с функциями одной переменной. И тут у нас возникает вопрос, что же нам делать? Ну, функциональное программирование использует математические подходы, и попробуем это тоже использовать. Математики любят все сложные задачи приводить к уже решимым. Тут упрощена сигнатура, вырезаны какие-то незначительные части. В общем, тут получается видно, что у всех есть входные параметры, и все они возвращают оператор function. Ну, что такое оператор function? Оператор function, на самом деле, это обычная функция одной переменной, которая из observable в observable. То есть, таким образом получается, да, что вот эти вот map и switch map это карированные либо частично карированные функции. И, соответственно, теперь понятно, как это работает. Это тот же самый примеры, которые, в принципе, мы делали с map, reduce, предыдущие, да. Зная это, мы можем теперь переписать наш кастомный оператор еще меньше, на самом деле. То есть вот так выглядела его реализация, напомню. Мы использовали observable через pipe, передавать туда map, но на самом деле теперь мы можем вот просто написать вот такое. Соответственно, ну зачем нам использовать pipe? Мы знаем, что map у нас карированная функция. Мы передадим туда просто функцию и сразу же получим вот этот оператор function. Теперь перейдем, давайте чуть-чуть в другую плоскость. То есть вы тут очень кратко, да, ознакомились с первыми вот этими вещами. На самом деле, если вы хотя бы примерно поняли, как эта штука работает, на практике это очень полезный инструмент. Даже владея этим, вы можете код писать немного чище, приятнее работать с ним. Так что я советую вам, я потом в конце оставлю ссылки, там есть книжки, которые можете еще раз это посмотреть и углубиться. Ну, давайте сейчас рассмотрим вот основные абстракции, которые в функциональном программировании. Да, есть такая специфика, есть Fantasyland. Это ребята, которые любят функциональное программирование, собрались, придумали себе логотип, но не только. Они придумали спецификацию для абстракции из функционального программирования. Там описываются различные интерфейсы и какие-то требования к ним. Все реализации, они ложатся на плечи разработчиков. На самом деле были попытки RxJS перевести на Fantasyland, но в итоге как-то это все ни к чему не привело, к сожалению. Но есть куча библиотек, которые поддерживают эту спецификацию. Ну, самый первый и простейший абстракция является функтор. Функтор это можно рассмотреть как обычный интерфейс, который параметризирован типом, каким-то дженериком вот A, и у него есть метод map. Метод map, он принимает какую-то функцию и возвращает новый функтор. Ну, супер абстрактно, да, то есть он внутри хранит полностью всю структуру свою какую-то инкапсулирует, и то, как работает map, в нем тоже это скрыто от нас. Ну, давайте как бы разбираться. Возьмем и напишем свой функтор простейший. Назовем его identity. У нас будет конструктор и статический метод of для того, чтобы поместить какой-то
соответственно, получается, ну, off мы сделали просто для удобства, чтобы не писать везде много new. New вообще не любят внутри функционального программирования. Соответственно, нам нужно реализовать функцию map. Как мы реализуем? На самом деле тут очень простая реализация. Что мы можем сделать? То есть мы получаем на вход функцию, и у нас хранится какое-то значение. Мы можем применить к этой функции наше значение, и мы должны вернуть функтор. Мы это значение вернем в функтор наш identity of и вернем. То есть ничего такого в принципе не происходит криминального. Думаю, должно быть понятно, да? Вот. Как это используется, например? Создадим функтор, внутри поместим двоечку, передадим в map какую-то функцию, которая прибавит двойку, и у нас, по чуду, у нас получился функтор внутри 4 хранится. Ничего сложного, да? Ну, еще один пример для закрепления. Создадим строку, поместим ее в функтор, в map передадим функцию, которая в uppercase ее должна перевести, и получим функтор, который хранится в uppercase. Вот чуть-чуть сложнее. Нам никто не обязывает, чтобы функтор хранил один и тот же тип. Мы можем переходить с одного типа в другой. Например, поместим туда строчку, при помощи map добавим какую-то еще строку к нему и возьмем prop. Ну, prop, который работал с лудашем, это позволяет получить какое-то свойство. Вот. То есть могла быть лямбда просто, которая у x, какого-то x, допустим, называет range. Соответственно, на выходе у нас получается количество, длина строки. То есть ничего сложного. Но если на самом деле посмотреть внимательно на то, что здесь происходит, вы должны увидеть, что это очень похоже на что? На то, как мы работаем с массивами. Да? Тот же map, тоже передаем те же функции. И, соответственно, мы можем на самом деле переписать эти же. То есть массив, он является функтором на самом деле. Соответственно, первый пример перепишется вот таким образом, второй пример вот таким вот образом. Но массив, в отличие от entity, является функтором более мощным. Он на самом деле имеет какой-то эффект. То есть я говорил, что функтор он имеет какую-то структуру. Наш identity функтор он не имел никакой структуры, он просто хранил одно значение. Но наш массив, он имеет структуру, он хранит список элементов. И, соответственно, он может работать сразу с списком элементов, как с одним элементом. Это как бы роднит его с недетерминированным вычислением. То есть мы воспринимаем одно значение, много значений как одно значение, и работаем с ним как с одним значением. Вот, например, мы можем сразу задать ему список строк каких-то, bombs и пустую строку, и передать через, выполнить такие же операторы, и мы получим на самом деле сразу список значений. То есть, если мы сравним левый вариант и правый, мы выполнили абсолютно одинаковый код. Тут отличается только функтор, который мы использовали для того, чтобы это сделать. То есть, если подменить один функтор на второй, мы получаем больше выгоду работы. Да? То есть, в одном случае мы одно значение считаем, во втором мы сразу можем массив прогонять. Да? И у функторов есть такое ограничение, он должен сохранять структуру. Но в массиве это выражается тем, что количество элементов не должно изменяться и порядок не должен меняться тоже. То есть это очень простое ограничение. Observable тоже является функтором. Вот в версии 4, когда мы писали тоже так же. И в принципе это ничем не отличается, да, от предыдущих примеров. Но мы знаем, что PHP он не очень хорош, да, мы уже нашли у него какие-то изъяны. Давайте попробуем map тоже переписать, наш функтор, использовать composable версию. Мы создадим функцию map, которая будет карированная. Она будет принимать на вход функцию и функтор, и возвращать новый функтор. Реализация будет очень простая, она будет просто... Реализация простая, она просто у функтора будет вызывать map и передавать туда функцию. По факту мы просто написали такую оберточку очень простую. Просто сделали карьерный вариант. Но на самом деле, если мы посмотрим на сигнатуру, да, теперь у нас получилось, что наша функция map, она работает с любым функтором. То есть мы явно нигде не указываем, какой объект, какой функтор мы используем. То есть она является полиморфной. Вот какое преимущество мы получили уже такого, небольшого вроде переписывания. Давайте теперь создадим функцию range, которая будет возвращать длину строки. И передав в map, мы, соответственно, получим что? Мы получим функцию из функтора A в функтор B. То есть наша функция range f стала тоже полиморфной. Она теперь работает с любым функтором. Передаем любой функтор на вход и получим новый функтор.
То есть теперь мы можем ее использовать для того, чтобы посчитать количество элементов, ну или количество элементов тоже, но длину строки внутри нашего identity функтора, внутри нашего массива, потому что тоже функтор, либо внутри нашего observable. То есть мы получили бесплатно как бы полиморфную функцию за счет того, что просто передали ее в map. Ну, если мы рассмотрим ее с точки зрения функциональных программистов, обычно ее интерпретируют таким образом, что эта функция, то есть если вот мы расставим скобочки вот таким образом, как здесь, да, чтобы было это явно видно, это функция, которая ставит соответствие одной функции, то есть она преобразует функцию обычную в функцию, которая работает над функтором. То есть программист функционально называет ее то, что она понимает функцию в мир функтора. Ну, в принципе, это одинаковое определение, равнозначное. Ну, какие преимущества могут быть вообще? Ну, то есть теперь вы примерно поняли, что такое функтор, и можете написать свой функтор. Какие могут быть преимущества? На самом деле, вот вся фишка, это в методе map, он эnkapсулирует всю вот эту логику. Давайте рассмотрим вот такой простой функтор maybe, который имеет какую-то пользу, но который вы, скорее всего, не использовали. Его как бы нет в языке. То есть мы создадим, ну, у него будет метод of и конструктор. По аналогии как с identity функтором мы просто будем хранить одно значение внутри. У нас будет какой-то getter из nothing, который будет говорить нам, что хранится внутри нашего функтора, какое значение. Будем называть nothing значение, это значение, которое является null или undefined, а все другие значения будем называть just значения. Ну, просто чтобы было так удобно. Соответственно, мы напишем нашу функцию map. Наша функция map будет нести какую-то пользу. Какую? То есть мы передаем внутри функцию, но мы хотим защитить нашу функцию от nothing значений. То есть мы знаем, что часто все ловили, вот, кто на бэкэнде там null pointer exception, в JavaScript не по-другому там называется. Ну, короче, на этапе выполнения вы часто, наверное, ловили, когда вы null пытаетесь получить какие-то свойства. Вот мы хотим нашу функцию защитить от таких значений. То есть первым делом мы проверяем, если у нас значение nothing текущее, то, допустим, первую ветку не nothing, да, потому что проще. Мы знаем, что это нормальное значение, мы передаем в эту функцию, упаковываем обратно в функтор. То же самое, как мы делали с identity функтором. Но, допустим, у нас вторая ветка из nothing. Мы не можем нашу функцию вызвать, потому что мы знаем, что она сломается на этапе выполнения. Что мы можем сделать? Мы знаем, что наше значение SSV уже как бы является nothing. Ну, давайте будем возвращать тогда тоже nothing значение. И нам его нужно упаковать в функтор, упаковываем. Но на самом деле, если мы внимательно посмотрим, наш текущий функтор уже как бы является таким. То есть мы можем просто this свернуть здесь. То есть логика такая. Мы вызываем нашу функцию, только когда мы уверены, что наше текущее значение не null и не undefined. Иначе мы возвращаем это же значение. Ну, как это выглядит на примере? Давайте, ладно, чтобы время сократить, пропустим вот этот пример, мне интересно. Вот, допустим, вот это, да. У нас есть какой-то объект, мы помещаем его в наш функтор name. У него есть поле name там, и age. Мы хотим получить age и затем прибавить к нему десятку. То есть для этого мы должны, так как мы работаем с функтором, мы должны использовать map. Соответственно, мы первым действием, да, получаем вот здесь вот возраст. И, соответственно, то есть у нас здесь уже хранится внутри функтора возраст. Здесь у нас прибавится единичка и вернется, условно, just 24, да? То есть нормальное значение. Если мы, допустим, создадим объект, у которого не будет age, если бы мы писали обычную программу, у нас бы свалилось с exception, потому что понятно, что нет свойств, мы не можем прибавить десятку к ничему, да? Соответственно, ну, наш код не сваливается магическим образом, он просто вернет функтор, который будет хранить nothing значение. Все почему происходит? Потому что наша функция map это делает за нас. То есть наша функция map вот эта, первоначально при вызове, она попытается найти это свойство. После этого вернется null, то есть вот здесь у нас уже будет nothing функтор храниться. И следующий вызов map, он попытается вызвать эту, он посмотрит при вызове вот этой функции перед вызовом, проверит, что текущее значение уже как бы nothing, он ее даже не будет вызывать в эту функцию. И на самом деле прелесть в том, что на любом этапе цепочки, если у нас появляется null значение, у нас цепочка вся прерывается, мы заведомо выбрасываем null. И у нас очень безопасно получается код. Вы никогда не получите такую ошибку. Вот. 2 минутки. Блин. Ускоряемся. Ладно, короче, тогда про пригодину функтор мы не успеем, жалко. Короче, ладно, тогда я не буду сильно ускоряться, наверное. Ну, в общем, получается... Замедляемся. Да, замедляемся.
тут наконец поняли примерно, да, что происходит. На самом деле, вот если бы вы переписали этот код оперативно, да, вот у вас бы вместо вот такого вот кода получилось что-то вроде вот такого. То есть вы должны проверить юзер. Да, ну, кстати, на самом деле, да, вот в этом месте тут на самом деле null может быть уже сразу на входе или undefined. Вот, то есть, соответственно, здесь мы это и проверяем, что у нас какой-то объект изначальный там. Ну, все, наверное, писали такого примерно проверки, да, представляете. Когда у нас глубина увеличивается, у нас вложенность, ну, количество вот этих дублируемых штук, user, там, h, там, user h, там, еще что-то там, да, увеличивается. Потом, когда надо переименовать что-то, начинается адская боль, либо как-то дописать штуку. В этом случае вот у нас как бы в одном месте. Чик поменяли, там, чик здесь поменяли, что нужно. Вот. Саш, что еще полезного осталось? Потому что время уже практически вышло. Ну, в общем, следующее есть абстракция аппликативных функторов. Мы, скорее всего, мы ее уже не успеваем рассмотреть, к сожалению. Она очень полезна. Я могу только рассказать тогда, для чего она нужна, в принципе. Не буду рассказывать, как реализовываться. То есть, когда мы начнем использовать наши функторы на практике, то мы столкнемся с такой проблемой, что у нас мы захотим применять функцию больше, чем одной переменной, функцию двух переменных. И у нас возникнут сразу проблемы с этим. Функтор нам не позволяет это сделать. Для этого нам нужна абстракция более сильная, более мощная. Для этого как раз предназначен аппликативный функтор. У него есть метод app, который позволяет это делать. Условно, я тогда покажу пример, как это будет выглядеть. Вот. Допустим, у нас есть функция f4, да, которая принимает там 4 входных параметра, накорированная. Все функции карированы, специально программирование должны быть. Именно из-за того, чтобы работали все эти абстракции. Она принимает все 4 параметра, ну, находит их сумму. Соответственно, мы хотим посчитать сумму не просто значений, а значений, которые упакованы в какой-то функтор. Ну, в нашем случае identity of. И для простоты, допустим, здесь вот у нас это, мы назвали one. Мы хотим посчитать сумму четверок, которые помещены в функтор. Ну, в данном случае это простой функтор, но это может быть более сложный observable тот же, нам не важно. Соответственно, как это будет выглядеть? То есть мы изначально при помощи of, мы знаем, что при помощи of мы можем что-то поместить внутри функтора. При помощи of мы помещаем нашу функцию внутри функтора, затем используем волшебный метод app и передаем туда по одному параметру. То есть первый параметр передаем, up, передаем one, в следующий раз вызываем ее и вызываем ровно 4 раза. Соответственно, применяя такое заклинание, мы на выходе получим результат, который тоже будет завернут в функтор. Ну, на самом деле можно провести по аналогии, как это выглядит. То есть это вызов, в принципе, очень похож в каком-то смысле, как на вызов обычной функции. И функция up, метод up назван так сокращенно от apply. Типа он как бы применяет какой-то параметр к функции внутри функтора. Ну и, соответственно, в RxJS есть операторы, любые операторы в RxJS, которые принимают два или более observable, они диктуют то, чтобы observable реализовал интерфейс аппликативного функтора, потому что мы не можем по-другому как бы посчитать функцию над observable. И для этого как бы мы можем, ну вот тут показано, как можно реализовать свой типа fork join, но для этого нам нужно предварительно, чтобы была реализована операция up, так как он использует внутри. Ну вот, собственно, все. Мы можем использовать его для того, чтобы считать какие-то значения, например, там, деление. Ну, то есть, все знают, да, кто был подписан на Angular Minsk, что появились там в новой версии, да, в TypeScript, эти optional chaining, да. На самом деле они очень похожи, работают в каком-то смысле как maybe. То есть они позволяют углубляться, но на самом деле там есть ряд недостатков, которые не... То есть maybe функтор сам по себе он мощнее, он позволяет более штуки делать. То есть optional chaining он позволяет только чейниться опционально, но не позволяет предотвратить вызов функции, если ей передается на вход null. Ну и, соответственно, вы не можете то же самое вызывать функции там, многих переменных. Ну, собственно, вот все. Да, собственно, все. Вот. Если кто-то захочет, есть такая библиотечка ACK, называется, там есть реализованы все эти функторы, и там она более мощная, там можете почитать, возможно. Ну, вот, короче, референсы, кто захочет посчитать
Вот очень советую это вот посмотреть, вот Mostly Adequate Guide to Functional Programming. Это чисто под JavaScript заточено. Там такой чувак, доктор Буллиан, он очень так продвигал вот Ramda библиотеку, кто, может, слышал, вот он типа переписывал. Ну, переписывал underscore изначально, это под нормальное функциональное программирование. Вот. И он написал полностью там все, вот эти все этапы расписаны, вы можете просто руководствоваться ей, узнать все. Ну, кто хочет еще более хардкорные штуки, вот дальше с использованием Haskell, там какие-то почитайте, смотрите видосы. Вот. Ну, собственно, вот. Так, ну спасибо, Саша. Это было круто. Есть кто остался жив, ребята? Ну, какое можно сказать парочку моих вот впечатлений? Да? Во-первых, сразу подстрахуем вас тем, что эти слайды все будут в доступе. Да? Соответственно, в Angular Minsk, если вы зайдете в Telegram, все это можно будет пересмотреть, а также, если мы сможем, fingers crossed, да, с ребятами замержить видео, которое мы снимали, пересмотреть. Кому было интересно? Было интересно всем. Кто понял все? Вау! Есть такие ребята. То есть вы понимаете, чем отличается application функтор от identity функтор? Вы знаете, что такое карирование? Ну, честно говоря, не сразу это заходит в голову, как бы, да, можно несколько раз посмотреть доклад, чтобы понять, что такое карирование. Но в реальности, да, чем круто это, что сразу же есть применение. Вот мы, например, на простонародье, грубо говоря, да, взяли, сравнили карирование с функцией bind, да, вот помните, call, bind, apply. Вот bind можно передавать частично параметры, вызвать у функции bind, передать один из двух параметров, например, функции, завязаться таким образом, получив новую функцию на уже существующий контекст, в который мы можем передать второй параметр. Да? Вот, почитайте на learnjavascript.ru, например, про тот же bind, и вы поймете, ну, концептуально, кто не понял. А кто понял, очень круто, можно пересматривать и углубляться дальше. Если что, все вопросы, вот Саша у нас в чатике, как бы задавайте ему. Поэтому сейчас, смотрите, давайте отпускать Сашу.